И темно. И темно. Подождите, подождите. Еще одну строчку, Саша. Как первую фразу надо спеть? Долго и тихо шлепает Голутвин. Мы никогда не пели вместе, хотя у каждого из нас за плечами сотни концертов. Каждый из нас сочиняет и поет в собственной манере. У каждого важные дела и непростой характер. Но мы все-таки собрались и спели хором песни нашего века, авторские песни, ставшие народным достоянием. Ты, Митя, служба нам счастье нагадай. Кульминация прочь, тоску гоните. Эти простые гитарные песни объединили не только нас. Они сроднили многих и многих людей разных возрастов и профессий. Они возникли на наших глазах и распространились в народе сами собой, минуя эстраду и средства массовой информации. Произошло это потому, что всем им свойственна одна уникальная черта. Их хочется не только слушать, но и петь вместе. Они не стареют и не надоедают. Их по-прежнему редко крутят в эфире, но с удовольствием поют хором под гитару. Песни мы отбирали на свой страх и риск, опираясь на собственное чутье, мнение своих друзей, экспертов и просто незнакомых людей, принявших участие в наших опросах. «Песни нашего века» — громкое название. Но эти песни действительно много значат для нас и для нашего времени. Мы собрались, чтобы спеть их хором, и будем счастливы, если ваши голоса присоединятся к нам.